Всем привет, с вами мистер Босоножка, и в этом видео я покажу, как установить программу Free Sound Recorder. Данная программа является бесплатной, и вы можете скачать ее с официального сайта. Ссылка на сайт будет под видео в описании. Здесь нужно нажать Free Download, и после чего начнется скачивание программы. Далее нужно открыть установщик. Также программа может запросить активацию, поэтому я предоставлю текстовый документ, в котором будет находиться вся нужная информация. Здесь нажимаем Next. Далее Decline. Скачивается установщик программы. Нажимаем Finish. И снова Decline. И здесь нажимаем Install Now. Откроется сайт. Вы можете его закрыть и после чего перейти к установке уже непосредственно самой программы. Нажимаем Next. Здесь нажимаем Decline. Снова Next. И начнется установка непосредственно уже самой программы. Убираем галочку и нажимаем Finish. При запуске Free Sound Recorder высветится уведомление о том, что нужно обновить программу. Нажимаем Update. Здесь нажимаем Next. Снова нажимаем Decline. Скачиваются дополнительные файлы. Нажимаем Finish. Здесь нажимаем Decline. Нажимаем Install Now. Нажимаем Next. Нажимаем Decline. Next. Здесь выбираем расширенные. И убираем галочку. И снова нажимаем Next. Здесь выбираем Automatically Close the Applications, то есть, чтобы закрылась программа Free Sound Recorder. Нажимаем Next. И все. Программа обновлена. Далее переходим в папку, куда была установлена программа, и здесь можно будет удалить FFP Product Updater. Эта программка отвечает за обновление Free Sound Recorder. То есть при включении компьютера у вас справа будет высвечиваться уведомление об обновлениях данной программы. Мне это не нужно, поэтому я просто беру и удаляю данную программку. И после чего вас не будут тревожить какие-то обновления для Free Sound Recorder. Также можно удалить Cool Record Edit Pro. Данная программка встроена в Free Sound Recorder. Это программа для непосредственно редактирования аудиофайлов, которые были записаны с помощью Free Sound Recorder. Как по мне, эта программа не нужна, так как можно воспользоваться другими аудиоредакторами, такими как Sony SoundForge и Adobe Audition. Поэтому также можно удалить. Ну что ж, теперь вы научились устанавливать программу Free Sound Recorder. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем пока!